Если вы еще не решили, какие же трубы вы будете использовать в своей сантехнике, моя рекомендация — только шитый полиэтилен. И для этого есть несколько причин. Первая причина — шитый полиэтилен, он бесшовный, соответственно, он прочнее. Вторая причина — шитый полиэтилен, в отличие от полипропилена, не спаивается. При тройниковой системе он собирается на специальные механизмы-соединители. А если вы будете использовать коллекторный вид разводки, тогда у вас всего будет два соединения. Это точка входа в коллекторе и точка выхода. Это уже ваш смеситель, гигиенический душ. Но не забывайте, если вы трубы монтируете под плитку, монтируем трубы всегда только в гофре, так как у каждой трубы есть линейное расширение.